За правилами проєкту, наставник обирає двох маленьких артистів, що вийдуть на велику сцену. А хто з них залишиться у команді, вирішить журі. Привіт, жирушки. Привіт родителі. Я чекала дала оригінальний жанр, тому що я не представляла, що це буде. Я вмію пародірувати. Я буду робити праву своє. Я вмію розказувати стіжки. У нас пропадают из вас конфеты. Их папа не любит, у мам диета. Съедает сама их коварная жирушка. Скажи мне, а кто такая жирушка? Вот мне интересно стало. Это мой папа бывает. два зовут Сандра, мне лет пять. Ты забыла, да, может, что-то? Да. Не волнуйся, если забыла, делай вид, что так и нужно. Хорошо, в следующий раз? Вы мне по телевизору? Обязательно. Надя Дорофеева красивая певица. В глазах звезды вообще. Боже, ну такой стиляшка. Первая пародия на мультсериал «Сказочная Русь». Вова Зеленский, Порошенко и Коломойский. Что? Правда? Оля, по-моему, нас засекли. Треба-трипать! Треба-трипать! оригинальный жанр. Мне кажется, это вообще фишка нашего проекта «Маленькие гиганты». Здравствуйте. Здравствуйте. Мои друзья удивляются, как я делаю, гнусь, там растяжка. Просто они такого не умеют. Я участвовала в соревнованиях 31 раз. Я никогда не проигрывала. У меня сердце замирало от страха, когда ты... Э, я не знаю, как, как это назвать? Поворот в колбаске. Они мне сегодня просто обезоружили все, если честно. Как тебя зовут? Людина Року. В детстве. Побачила, что мой друг Денис раз на бандуре, я сказала, мама, я хочу тоже играть. Я кажу, ты маленькая, тебе еще три года, кто тебя возьмет играть? я тату играю, то он мне говорит, что я молодец. Мне нужно выбрать из вас только двоих. Я, конечно, слушала здесь свое сердце. Дальше проходит Анита, это ты. Спасибо. Я хочу на этом проекте побеждать. Дальше проходит София. Якую Дуже хочется, чтобы папа подивився на меня и уболевал. Пришла, пришла. Да. София и Анита, они кардинально разные. Танцуют, играют на бандуре. Ну, как выбрать? Я надеюсь, что жюри мне помогут в этом. Зустрічайте! София, Анита. Хочешь, что нас на сцену? Наши девочки! Очень красивая. очень. Первой будет выступать Анита! вообще в, в спорте. Я хочу добиться успеха в спорте не просто так, а чтобы на память у меня была, какая я была в детстве. Сколько ты уже лет занимаешься художественной гимнастикой? Уже пятый год. Пятый год? Да. А тебе сколько лет? Восемь. С трех лет? Всего да? лишь. Настоящая спортсменка, она настоящая спортсменка ты будешь олимпийской чемпионкой, мне кажется. Спасибо. Ну что ж, София, зараз сцена твоя. А? Глаз рядом, да? Я не достают до пола бадва да, такая большая это это такая маленькая куколка просто очень красивая очень да. настолько со вкусом вот соединение традиций и современности это кто придумал вообще эта песня называется мультик про спирита про коней мама этот мультик давно смотрела. и она захотела чтобы я его выучила и заспевала вам У тебя така удивительна фамилия. Просто мій тато сіріць і тато звати Хусейн. І він О. Е живе в Сирії, а я живу в Україні. Наша україночка. Скажи мені, а ти була в Сирії? Е була. Коли я ще була маленька, то я була в Сирії. там пустеля, кактуси, Пісок. Е Пустая там, напевно, очень спекотно. Да, что можно разжариться. <плес> ты, как справжня живая лялька-мотанка. Такая автентичная, маленькая, стрички до пят. Весь этот одяг. Я думаю, что ты должна поблагодарить родителей за ту самобытность, которую ты сегодня собой являешь. И Украина должна гордиться тем, что такие удивительные дети рождаются в ее стране. Дякую. А мы гордимся София, наша лялька-мотанка, как тебя назвали судьи. Они такие разные, але такие одинаково Тем, Что вы, шановные судьи, думаете? Я вражена. Такая самобытная, удивительная София. И такая трудяшка, наша будущая олимпийская чемпионка. Ну, тема интересная, это шоу, что здесь такие разные дети. Знаєте, це справді речі, які між собою не поєднуються. Дівчинка флексибл, дівчинка каучук дівчинка, майбутня чемпіонка України, майбутня чемпіонка світу, майбутня Лілія Подкапаєва. Однозначно і як вибрати між ними, коли зазвучала бандура. А в мене мама грала на бандурі, і в дитинстві вона мені дуже часто грала. Я під неї засипав. І знову цей інструмент в моєму житті звучить. Сонечка, дякую тобі. А мне еще, знаете, что вас очень понравилось? Когда вы выходили на сцену вы держались за руки. Как настоящие подружки. При том, что вы конкурентки. Это очень хорошее качество. Спасибо. Мисс у команды Нади Дорофеевой лише одне». Такие правила. Наталья. Я буду э, в этом случае сравнивать уровень подготовки. мне кажется, что это все-таки Анита. Спасибо большое. Я за традиции, я за Софию. Дякую. Один-один. Слушаем спокойно, держимся, держимся. І як би не склалася далі ваша доля, повірте, сьогодні ви дві щасливі маленькі красуні, дві справжніх гордості нашої країни. Я віддаю свій голос! Софії. Спасибо всем большое. Иди, иди сюда. Ой, зайка. Боже мой, зайка. Ну что ты плачешь? Моя солнышко. Я буду олимпийской чемпион. Обязательно. София, ты бежишь готоваться далее. Попереду тебе еще в этапы. Бежит, тебе чекая Надя Дорогеева за лаштунками. Я тебя витаю. Да. Бежи.